Да, вроде видать. Все, Андрюха запозировал. Не, надо так это, с пузырем так рядом, пьяный. Еще пузырь на крышу поставить? Огурцы, газеты представляют. Так мы управляем. Ну, посмотрим, что получится потом. Автомобиль уже после сборки. Повреждения были обширные, но что-то выпрямили, что-то нет. Все, ты сильно ее не выбивай, смысла.